Правда, правда от века жива. Прежде, за дымкою дней, правда в почете была, правя сердцами людей. Позже, когда по земле род расселился людской, золото и серебро вышли на свет чередой. Правду богатством прельщен, слабый отверг человек, золотом желтым пленясь, правду забыл он навек. Правда решила тогда, золото видя в чести, скрыться от злобы его, в чистые души уйти. И от людей вдалеке правда живет в тайнике. Тот, кто ее полюбил, жизнь проблуждает в тоске. Золотом вместе не быть, глухая вражда, их разделившая встарь, ныне сильна, как тогда. Правда вернется назад, если исчезнет с земли золото, даже века их примирить не смогли. Гөлдәр баҡсаһында. Мәжит Ғафури. Бер көн шулай гөлдәр баҡсаһында Сәскәләрҙе ҡылдым тамаша. Хуш еҫтәре менән йән шатлана, Нурҙарынан күҙҙәр ҡамаша. Нәфис төҫтәренә, буйҙарына Хайран ҡалып, ҡыҙығып ҡараным. Эй, сәскәләр, һеҙгә кемдәр дуҫтар, Кемдәр дошмандар, тип һораным. Гүйә улар шунда йәнләнделәр, Нурҙар сәсеп, ем-ем көлдөләр. Әкрен генә иҫкән ел арҡылы Миңә былай яуап бирҙеләр: Кемдәр эшләй, кемдәр ерҙәр ҡаҙый, Кемдәр беҙгә һыуҙар һибәләр, Кемдәр сәскә кеүек саф күңелле, Шулар беҙгә дуҫтар, тинеләр. Кемдәр ҡара эсле, тар күңелле, Кемдәр ысын эшкә ҡул бирмәйҙәр, Кемдәр килеп беҙҙе хаҡһыҙ өҙә, Шулар беҙгә дошман, тинеләр. Сәскәләрҙең ошо яуаптарын алғас, Дөрөҫ тинем уларға: Эшһеҙ кешеләрҙең хаҡтары юҡ Һеҙҙе түштәренә ҡаҙарға. Күңелле эш, матур тормош менән Йыл артынан йылдар ағырҙар. Эшсән егет менән эшсән ҡыҙҙар Һеҙҙе түштәренә тағырҙар. My People and Me by M. Gafuri. I take one step forward. Right away I look back, and I want to know how far my native people have stepped. What if I will be flying, like a bird in the airspace, and I'll see from a height my people are in the same place? To my heart, M. Gafuri, my heart, be always fearless, love the freedom to the sacred way of serving my people calls you. Shine like the sun from a height, warming the whole earth. Be true and honest without lie and harm. It's worth honest and straightforward men are free in the world. As epigraphs to my poems, put lines with these words. Две мухи, намаявшись весьма за целый день, усталый бык шагает по дороге. С ним вместе муха движется, она расположилась у быка на роге. Другая муха увидала их и, подлетев к подружке, обратилась. Весь день сегодня не видать тебя. Где пропадаешь ты? Скажи на милость. И на подругу, глядя свысока, ей первая сквозь зубы отвечала: на пашне мы работали с утра, и потому я до смерти устала. На свете есть немало хвастунов, они уж существуют не века ли, которые на все лады твердят, подобно этой мухе, мы пахали. Ты сделал снисхождение глупцу, Тебя трусливым тут же он сочтет. Ты отошел подальше от него, тебя надменным тут же назовет. Когда беру взаймы я у кого-нибудь, его встречаю в день по меньшей мере раз. Когда же я взаймы даю кому-нибудь, неделями его мой не встречает глаз. Пока тебе сопутствует удача, и жизнь твоя приятна и легка, любой знакомый с дружеской улыбкой приветствует тебя издалека. Но если вдруг судьба тебе изменит, с тоской и горем станешь ты знаком. Тот, что вчера тебе так улыбался, не удостоит нынче и кивком. Не знаю, думы, лень ли одолела, но начал я запаздывать в делах. И то, что утром нужно было сделать, переношу на вечер впопыхах. Когда весною солнце улыбнется, то будто полон радостями свет. Молчание льда со звоном разобьется, и белый снег с земли сойдет на нет.